Итак, давайте мы сегодня открываем выставку Леонида Васильевича Храпака. Мы долго готовились. В этом году 100-летие, и мы его подгадали в результате с этим. Замечательный художник, который мне сразу понравился, и я понял, что прям такой у нас выстраивается целый ряд, который я знаю. Вот такой вот мы сейчас обсуждали с Верой, это абсолютно европейский художник, непонятно откуда. Как это произошло, непонятно. Вот, тем более вот там графика висит, из которой тоже непонятно, как потом произошло то, что произошло. Вот, но это уже какие-то там, возможно, искусствоведческие интересные истории. Все интересное сейчас вам расскажет, во-первых, Вера Калмыкова, а во-вторых, Алексей Георгиевич, конечно. Давайте начнем с Веры. Я хочу, собственно, задать вопрос Алексею Георгиевичу, потому что я хочу поиграть. Я хочу, во-первых, это совершенно, Вадим уже сказал, совершенная загадка. Человек учился, воевал, двигался как-то по Европе, но боюсь, что не до музеев там было, в общем, военному художнику. Потом он вернулся, с ним случилась большая неприятность, он 4 года отсутствовал, потом он... И у него был очень маленький творческий путь, меньше 20 лет, да, совсем крошечный. И за это время он вот это выдал в мир, вот эту совершенно московскую такую, ну, с моей точки зрения, парижскую школу. Вот это первая ассоциация, которая, вы помните, да, была выставка «Парижская школа», там сколько-то лет назад. И совершенно, он мне, как ни странно, напоминает Александра Николаевна Фрейбеля очень. Вот. Есть в нем что-то, хотя он, конечно, другой, но пластически очень много есть. Вот. И характер человека я хочу понять. Вот я хочу понять, как это возникает, потому что понятно, чему учился, понятно, кто учил. Совершенно непонятно, как из этого вышло то, что вышло. Вот он был какой? Он был экспериментатор, он был смелый, он был рисковый, он был дерзкий. Вот, или какой? Или это все вот в тишине так рождалось и как-то выходило наружу такими тайными... Ну, понимаете, да, о чем я говорю? Ведь то, что... Мы знаем в 60-х годах художников, которые близки вот к европейской манере 20-х, там, 30-х. Мы знаем таких художников, но у них цвет другой, менее активный, у них пластика не такая четкая, они не такие смелые, как Храпак. Этот же прям как так и прям все есть. Вот, поэтому у меня не выступления, а такие вопросы. Ну вот то, что он был смелый и, так сказать, рисковый, такой пример я вам могу привести. Значит, в один из новогодних праздников они с женой, с моей мамой возвращались из Цедри, из ресторана, и очередь на такси, значит, домой ехать на такси. Большая очередь, подходит, и какой-то там мужик без очереди вылезает. Значит, отец ему мазал как следует, и домой, когда приехал, понял, что палец сломал на правой руке. Ой. И дальше, как же работать? Да. И вот это был период, полгода приблизительно, когда он занимался абстракцией. Почему-то ее на этой выставке нет, но она тоже была довольно оригинальна и интересна. Вот такой вот событие. Ну и техники я тоже не представляю, каким образом он менял. То есть он прошел путь от пастели через акварель, темперу, и последний год-два он уже в основном работал маслом
получил великолепную мастерскую, а до этого работал. Вот все это было сделано, если в мастерской, то эта мастерская была над Елисеевским магазином, представляете, на 3-м этаже. И там не было окон, кроме фонаря, а высота была 6 или 8 метров. То есть света почти не было. И вот он за год до смерти получил великолепную мастерскую. И успел там сделать 1 или 2 работы, и на этом все кончилось. Ну вот да, значит, как бы вот. А он был веселый? Он был веселый человек? Или он был такой вот самый... Нет, по-моему, очень был открытый, да. Телефон не умолкался. Он входил в правление ЦДРИ и целыми днями, ну, вечерами, днем его никогда не было, он работал, вечерами звонил телефон постоянно, вот Вадим, может представить, с ним договаривались все время выставки устраивать в ЦДРИ, и он этим делом очень активно занимался, в частности. Художник, что тогда вот я могу добавить? Художник должен быть открыт жизни, сказал Брюсов. Брюсов сказал. Но это такая вещь, которая часто банальная, а тогда было все серьезно с этим высказывать. Вот Храпак, человек, который был открыт жизни. И жизнь подарила ему почему-то вот такое свое совершенно европейское отражение, не, в общем, беспрецедентное, наверное, в нашей культуре. И, конечно, это очень здорово, что мы благодаря Вадиму можем это все видеть. Потому что его глаз, его вкус, его выбор безукоризнен. Хорошо сказал. Сейчас понравилось. Да, ну вот я тоже хочу поблагодарить Вадима за организацию этой выставки, которая нам очень понравилась. Ну и я не знаю, вот если Лев, может быть, скажешь пару слов? Пару слов моему другу детства, Льву Новоженову, который знал отца, и мы жили в одном доме, в соседних подъездах, общались с семьями. А ты и сейчас там. А я и сейчас там живу. Все это хранится на Антельсоне. Увы. Не подумайте, что там огромная какая-то квартира, на 28 квадратных метров. Вот, как сейчас помню, и все это замечается. Там на Антельсоне. К сожалению, это маленькая часть, так сказать, того, что там. Ну, да. Меньшая часть. А все остальное? Нет. Есть меньшая часть, а остальные на Антельсоне. Какие же у нас Антельсоны? У нас такие. Да. Ну, это мое детство, ну, вернее, отрочество, это, мы называем районный аэропорт, Ленинградский проспект, дом художников. Как еще называли это район Хлам, художники, литераторы, артисты, музыканты. Вот этот дворик, напротив дом эстрады, там живет Клавдия Ивановна Шульженко, рядом, значит, дом, где циркачи жили, да. Из циркачей, помню, такой был Жак Дувалян, значит, был такой певец, который из Франции, французский армянин, который потом стал советским армянином. По-моему, он как приехал, так и уехал. И вот наше детство счастливое, выходит очередное постановление правительства по поводу средней школы, вводится 11-летка. Ну вот, чтобы ее избежать, мы поступили в вечернюю школу, где сохранялась 10-летка, и пошли работать. Это давало нам преимущество при поступлении в институт.
значит, 2 года стажа, мы в 8 классе пошли работать. Алексей Георгиевич пошел в чертежное бюро работать, которое находилось в подвале нашего дома, правильно? Сосед. Да, сосед. Я пошел на завод. Значит, а еще один из наших соседей, Сережа Митурич, правнук, внучатый правнук знаменитого Петра Митурича, вы же понимаете, да, художник. Вот, он пошел работать лифтером в том же доме. Сейчас он и художник, и издатель. Ну вот такой тихий дом, потому что в нем жили художники. Вот, у нас было очень тихо, а напротив все время раздавалась музыка, потому что там жили работники эстрады. Вот. И вот в этой атмосфере, значит, мы росли, работал Георгий Васильевич, как сейчас помню, как, просто как живого, да. Молодого, веселого, желательного. Значит, мы, конечно, бредили все импрессионистами, вот, собирали открытки с плохим качеством изображения, альбомов художественных, стоили бешеные деньги, продавались в антикварных магазинах. Такую роскошь мог позволить себе не каждый. Мы сейчас решили сами себе, вот с женой, напомнить, сколько же было Георгия Васильевича, когда он умер. Оказалось, что ему было всего 53. 51. 51. 52 год. Да, тебе было 18. 17, 16. Мне было больше. Вот, и вот, значит, потом, к нашему удивлению, ну и к моему, во всяком случае, потому что все-таки мы вечернюю школу заканчивали, школу рабочей молодежи, и Алексей Георгиевич поступает в один из самых престижных вузов, не гуманитарных, не только Советского Союза, но и мира, на физфак МГУ. И вот он в этой маленькой, он обладал бешеной работоспособностью, наверное, как его отец, потому что он занимался в спальне родителей, да, практически, в этой маленькой двухкомнатной квартире. Ну а сейчас вот доктор наук, международно признанный ученый. Что мне остается? Пусть там души тебя поздравит. Спасибо. Еще я предлагаю слово Людмиле Никитиной. Она вдова единственного ученика отца. Да, мне повезло, меня замуж взяли в 72 году. Даже в 71. Она бывший декан одного из факультетов Строгана. Я художник института, но это уже детали, просто чтобы вы знали, кто это. А знакомство мое было заочным изначально. Мне муж рассказывал, как он поступал в Строгано. Вернее, даже как начал рисовать. И так случилось, что Георгий Васильевич, он уже подрос, взрослый, показал мне работы, и он ему сказал: тебе надо учиться. И написал записку, что тот по блату шел в Строгано. Сергей Митрофанович Угодейный, Царство Небесное, его тоже нет. Он записочку эту взял и пошел на вступительный просмотр. Но записку не отдал. Стал показывать на приемной комиссии свои работы. Там Гришин Николай Павлович был, значит, Угодейный Сергей Митрофанович. Он спрашивает: куда ты пойдешь? Ну, а куда все идут? Если учиться. Только живописи. Николай Павлович Гришин говорит: иди на интерьер. А что такое интерьер? Он понятия не имел. И на пачке сигарет написал на всякий случай интерьер. Ну, идет, сдал документы, спрашивает, куда, он прочитал интерьер. На интерьер отдал. И Георгий Васильевич спрашивает: ты с Годейной разговаривал? Нет. А почему? Записку нет.
Вот. Так вот получился такой вот какой-то вроде протеже, но которым он не воспользовался. А потом мы с Георгием Васильевичем познакомились на жеребьевке в Строгановке, когда вот этому мальчику, которому было уже не 18 лет, а побольше, там в нашем доме купили квартиру и досталось вам вот это большое. Так? А нам на 14-м. А вам на 9-м? Да. А нам на 14-м. И вот мы с 72-го года по сей день, ну, в общем, как-то поддерживаем отношения.